Всем здравствуйте, уважаемые подписчики нашего канала. Небольшой экспресс-тест, быстренький видосик. Это у нас Нива 214. Значит, передний редуктор новый, привода старые. Проблема в том, что большой стук при движении и при торможении трансмиссии тоже большой стук. Как мы все знаем, на Ниве довольно много узлов, шарниров и агрегатов, которые могут создавать подобные люфты. Сложность в том, что либо люфт в одном месте достаточно большой, либо он может в каждом, грубо говоря, там шарнире, редукторе, в раздатке, на переднем кардане и суммироваться, и в итоге давать один большой люфт. Поэтому мы все-таки приговорили передний редуктор, вот он там снят, старый. И вот небольшой тест. Смотрим, как на новом. Коля, иди покрутим. То есть обращаем внимание, какой люфт у нас от, грубо говоря, хвостовика. Ну, вот в градусах, где-то, не знаю, мне кажется, градуса там 3-4. Небольшой. Теперь мы вставляем эти привода в старый редуктор и смотрим, что у нас будет происходить. Так, прямо в режиме онлайн попробую вам показать, без отключения. Так, надо попасть на шпилечки желательно. О, отлично, один зашел. Вставляем второй. Так, второй зашел. И смотрим здесь. Есть. Все внутрянку посмотреть. Где палец клеит. Ну да, там основная проблема, собственно говоря, в механизме самого дифференциала. То есть вынос, по всей вероятности, на пальцах, на сателлитах, он здесь присутствует. В общем, здесь люфт, конечно, больше, и он издает прямо стуки. Хотя, вот, к слову сказать, да, люфт в том числе и здесь может быть, и здесь, и в итоге, когда до конца, до колес дойдет, то на колесах, грубо говоря, пройдя всю трансмиссию, вращая крутящий момент, может создать гораздо больший люфт. Ну, вот такой вот эксперимент. На этом пока все. Всем всего хорошего. До новых встреч. До свидания.